Найбільше предприятие Жовтовуть тепломережа. Жовтовуть тепломережа. Арсенал Леонидович, документы, ну, документы которые есть. мы просили. Передам. Что, что? Есть все документы, передам. По поводу вашего финансового положения, что-нибудь можете сегодня рассказать? Положение тяжелое, но перспективы, я думаю, нормальные, если будет налажена в городе нормальная работа по выполнению программы, которая была еще озвучена в 2011 году. Какой программа? По духовному главному городу нет, на номер 400, который уже получили. Нет, это программа реорганизации КП «Желтовоз теплосеть», которая в том числе включает создание в городе энергетического фонда, фонда энергосбережения. Выполнение работ по этому фонду, выполнение работ по... Ну, Хорошо. Ну, я буду с вами встреча, наверное, на предприятии я буду выезжать. Следующий вопрос. Убытки. Огласите, пожалуйста. Я правильно понял, через 2011 году я видел, ваши, я видел ваши финансовые документы. Я видел ваши финансовые документы, так случилось. Начиная с 2011 года. В 2011 году вам списали, поскольку мне так бухгалтера сказали, 47,5 миллионов гривен. Так? Задолженность за вас. Вам было списано? Нет, не совсем так. Не совсем так это... вот Мне непонятно. Следующий вопрос. Убыток у вас непокрытый. 15.8, я правильно понял? На 2012 год был, на 1.01. Следующий вопрос. На сегодня, какой у вас непокрытый убыток? Огласите, пожалуйста, потребителям и собственникам желтоводцам вашего предприятия, какой непокрытый убыток? От, отвечаю. Списанная задолженность по газ 2011 -го года. Это на 92%, если мне память не изменяет, так называемая курсовая разница. Александр, вопрос Это... За последний непокрытый убыток на сегодня. Если, если чисто дебиторка-кредиторка, 55 миллионов кредиторская задолженность, 29-30 миллионов дебиторская задолженность, 15 миллионов. Давайте в разницу 15 миллионов не учитывается задолженность государственного бюджета по разнице в тарифах. Александр это ведь ебатло, очень сложно. Вопрос. Финансовое дополню. положение вашего предприятия, я так вижу, негативное. Я правильно понимаю? Финансовое положение негативное. Но ну, если учесть. Сил. Александр Ильич, теперь скажите следующий момент. Какая задолженность перед бюджетом, поскольку на вас есть подание от налоговой инспекции? Це второй день моєї роботи 7.45, там мені вже прийшли з налоговою. З поданням про розгляд питання щодо розірвання трудового договору контракту з керівником КП житлових тепломережа. За цим поданням в відповідності вони це робити відповідності до статті 96 Податкової кодексу, пункт 964. За цим поданням. Податковый борт на загальную сумму на 30 октября 2015 года за ваше предприятие, за данными автоматизированной системы ⁇ Податковый борт ⁇ 9 миллионов 65 484 гривни 80 копеек. Что вы можете сказать по этому вопросу? Из этой суммы долга 7 миллионов по НДС перекрывается за государства. Что вы можете фактически имеется долг. Слова – это, это документ. 7 миллионов – это долг государственного бюджета предприятий, по разнице в тарифах по бюджетным организациям. И 2 какие миллиона созданы… Если вам поверить, какие действия вы предпринимали для погашения этого долга? Можете рассказать? Было принято обращение городского совета в прошлом созыве по поводу зачета государственного разницы в тарифах по бюджетным организациям на сумму долга по НДС. Сумма долга по НДС из 7 миллионов, более 3 миллионов создана а также, опять же, искусственно при позднем проведении 2005 года. Это, это государственная остановитесь. проблема. Фактически предприятие работает как печатный штанок на банка. Александр Ильич, за по зарплате огласите, пожалуйста. Сегодня закрываем. За счет чего? За счет того, что предприятие не имеет долгов по договору БО расчета за газ, который поставляется для выработки тепловой энергии бюджетным организации, и на расчете, который распределяет деньги бюджетных организаций, 100% поступает в адрес предприятия. Областной Процент бюджет заплатит... Процент износа основных. Процент износа основных. Огласите, пожалуйста. 60%. Но это неправда, муж. Что... Тех, что используется сейчас... Вы в Вы сейчас сказали 60% износа. Так? Да? По документам было 60%. Вы сейчас на камеру сказали 60% износ основной. Следующий вопрос. По поводу тарифа за октябрь месяц. Люди не понимают, каким образом тариф дома, где стоит счетчик домовой, и рассчитывается тариф по площади, разделить соответствующие показатели, гораздо меньше, чем ваш тариф для тех домов, которые без счетчиков? Можете пояснить в двух словах не витиеваков. Разные тепловые потери. Здания с высотной этажностью имеют эти это Это там и... абсолютно одинаковые практически дома, Нет. они подобные. И, по КТМ, подобные. и по КТМ, и по ДМВН пускай люди поднимают и смотрят нормативные документы рассчитанные еще с 50-х годов прошлого века. Наверное, все были дураки. Люди пускай обращались. Я это все докладывал уже неоднократно. Если надо, вам не Я буду сейчас на сайте вывешивать полностью сканы. Да вы меньше висите на сайте. Александр. Вы занимаетесь больше предприятиями своими. Вы не тем заняты. Ваши грамоты по охране труда никакого значения для вашего состояния предприятия предприятии не имеют, поймите. Краще предприятие года это грамота у нас краще, чем руку у ректора просто проплатили деньги, нам дали. Это не то. Вопрос, вот финансы, вот налоговый отчет, вот. Александр, вот ваша работа. Держите. лучшие показания Важный, предприятия, является предприятия. важнейшим для города по поставке тепла. Я же вам говорил еще, в день выбора, в день почета голосов. Вы важнейшие предприятия, Александр. Если вы ляжете, у нас проблема. И вопрос не в вас личности. Вопрос у вас как руководителей. Вы неэффективно управляете предприятием, которое является важнейшим для безопасности города. Если вчера 103 отключилось в городе, я выехал, я понимаю, что если 103 нету, а он сидит телефон я считает, что 103 нету, для него все равно. Он, наверное, не понимает, что 103 бабушка умирает, она не может ее супруг вызвать в скорую. Понимаете? Вы поймите, если ваше предприятие ложится, все. У в нашем городе Действовала межведомчая комиссия про отключение мереж центрального управления, и нет положения про работу этой комиссии. И в связи с этим можно выдавать разрешение кому угодно, но при этом надо ссылаться на 2005, закон, 2005 года приказ, что нельзя, если не дома. Во Львове башта разрабатывает по моему указанию положение против работы, работу. Во Львове квартиры отключаются. В других городах положение. Вот так дом, вот так квартиры отключаются. Вы России всех врали людям, рассказывали, что это нельзя сделать. Зачем это делать? В квартире плюс 9 градусов. Центральное отопление не обеспечивает не то, что санитарные нормы. Вообще жизненные нормы. Они всю жизнь в квартире у них плюс 9, когда мороз. Как им быть? Торуть вместе с фоткой с вами, они умеют плавать, а вы говорите, нет, давайте с нами будем торуть все вместе. Понимаете, в чем проблема, Александр Ильич? Значит, Александр, Ильич, значит, такая работа не пойдет. Как говорил один, либо народ, либо вы. У меня выбора нет, я вам честно скажу. Потому что люди, которые сидят в холодных квартирах, пожарные 3-4, отключены от центрального отопления известно? Весной. Отвечать можно? Отвечать. Вам известно, что они отключены? Да, отключены. По стопроцентному износу тепловых сетей. Типа все три недели... Да, да меня не волнует почему! Меня волнует, почему люди сидят в холодной квартире. Пенсионер, шахтер, он сидит в холодной квартире. Он вышел ко мне, он шахтер, не платит. А собственник про... Он не плачет, он даже ничего не просит. Он а что может как... сделать предприятие, он которое, говорит, которое подало 22 миллиона на ремонт сетей, а, просто а вот получили вот 0 копеек? Говорит, хотя бы мне конвектор хоть что-нибудь поставьте, пожалуйста, он газовые ключи. В мае месяце было принято решение что перевести бы это квартиры на электроотопление. Вот как бы вы реагировали, понимаете? Ну хотя бы уважение к людям эти надо быть. Но это же не можем, мои затраты. Я отдал свои деньги. А мы еще вернемся, Вернем. в кухар. Не надо поясничать, поймите. Здесь речь идет о людях, прежде всего, а не о ваших амбициях каких-то. Ну, девушки. 95% КПД предприятий одно из лучших в Украине. Вот это показатель. Объясните, почему, когда люди звонят и просят составить акт о том, что в квартире температура не соответствует нормативной, вы не выходите и не составляете это так. Объясните, почему. Мои специалисты все выходят. Моя мать спокойно вызывает, а вы не приходите. Соседи не приходят. Почему? Плюс 9 в квартире, вы не выходите. Почему? Я вынужден рассказывать, что будет управление ЖКК теперь выходить. Люди спрашивают, не ходят. Вам не выгодно? Понятно, невыгодно. Значит, так работать не пойдет. Еще раз, я сказал, люди вынесут просто вас с кабинета. Все равно, какие у вас там инвесторы, буты, буты, все равно люди хотят в теплой квартире. У вас теплая квартира, а у кого не теплая квартира, а работники здесь, то у них индивидуальное отопление, понимаете? По тарифу. Готовьте ответить вопросы по тарифу, почему так происходит. И готовьтесь отвечать по счетчикам. Что это за фокусы? Люди хотят установить счетчики для того, чтобы сэкономить государственные деньги даже. А вы начинаете им рассказывать. Не хотите пломбировать. Почему не хотите пломбировать? Почему не хотите? Во всех городах идут навстречу потребителю, индивидуально потребителю. перешли, забыли. Это перешли, забыли. Счетчики Наоборот, программы по счетчикам. Мы приходим, говорят, счетчики полтома установили, полтора не установили счетчики. Потом уже дела, посчитали голоса Браун выиграл. Владимир установили счетчики. Да, так так люди же свои деньги счетчики устанавливают. Нет ни одного отказа по счетчикам. Александр так, Леонидович, вы сможете послушайте, Александр не Зачем? надо себя считать, что вы сможете рассказать, расставить, вот так обосновать. Не пойдет это. Документ. Документ. Сумма сколько к вам иски? Общая сумма. Иски к вам. К нам? Да. По всем? По всем. На сегодня общая сумма. Порядка 50 миллионов. От вас общая сумма. Должникам к Общая сумма. Так не пойдет. Так не пойдет. Вопрос, нет, никаких вопросов нет. Ещё телевидение раз. приглашаю на Ещё. предприятие, потому что это все, ну понимаете, надо диалог вести. Если Александр вы вопросы, Леонидович, давайте я буду... Александр ответить. Леонидович, вы наемный работник людей. Ну так же, как и вы. Я избранный. Избран. А вы наемный, есть разница. Они со мной договор не подписывали. Они меня избрали. Попросили, чтобы я с вами подписал договор. Давайте не будем переходить А ты, а сил. Нет. Еще раз я вам сказал, либо народ, либо вы. Другого варианта быть не может. Все, точка. Следующий вопрос. Я поздравляю. А питание а можно? Давай. А Я а, вот, одноразово поднимал из питания громадской экспертизе КПМЖ, Тепломереж. Там же вы знаете, я говорил, без пятый, а концинщик, что занижена арендная плата. Тобто звідти з о... це основи того, що там можна получитися. Чи буде проведена громадська експертиза, все-таки в, в кінці це безкоштовно, і є люди, які зможуть це, це зробити просто на громадських державах? Відповідний це вийде на ту. юридичну процедуру витіли. Я думаю, що щас... 5 разів зверталися. Понімаєте, казати, от час, поскольку... сейчас превратится в это вот баланс. Вопрос прозвучал, он на него попытается ответить. И кроме того, он должен предоставить документы, подтверждающие факт предоставления услуг населения. Вот это основной момент. И еще раз, я вас просил документы, подтверждающие поставки газа, договор и сертификат, сертификат на качество газа. Есть вопросы к газу, Оценить теплотворную способность газа достаточно сложно, там сложен прибор. Тем не менее, по крайней мере, хотя бы документ, чтобы у вас был. Еще вопрос. Это ваша работница, которая у вас работала. Да. Вы помните? Вы меня скоротили, скоротили штаты, я пришла на биржу. Было 8 вакансий, вильных мест, было 8 вильных мест. Ви мене не взяли на роботу, я вам напоминала, що ви порушили закон. Я обращалась до вас офіційно, я приходила до вас офіційно. Писала заяву на прийняття на роботу. Писала потім листа, відправляла вам, щоб ви мені відповіли. Ну, Мені відповіли навіть не юристи, три юриста у нас. Ну, не юристи, була виконавча джеолога Тетяна Олександрівна. І сказали, що ви мене берете на півставки. На два місяці. По моєї заяві, я взяла копію своєї заяви, моя заява не підписана зовсім. Хоча ви відповіли, що по написаній заяві. Чому ви нарушуєте закон? Ну, по-перше по копійку вам направить. Во-вторых, кого принимать компетенция начальника участка? Я не буду разбираться, почему начальник участка вас не захотел взять. Александр Валентинович, я хочу сказать о нарушениях золота. Человек, который сокращен, имеет право преимущественного возвратного приема на работу. Если у вас были вакантные должности, вы обязаны были его уведомить и восстановить. В противном случае будет тоже произошло с одной из работниц, которая была депутатом здесь. Она была восстановлена, поскольку нарушены ее права при повторном приеме на работу. С выплатами компенсации. Пожалуйста, это КЗОТ. В данном случае есть ее права существенно нарушены, есть основания для предприятия криминального проваждения по статье 173 Уголовного кодекса. Пожалуйста, ваше правды мы будем А Зачем вы... судиться, если простейший вопрос? Александр? Нет, нет. Это очень сложный вопрос, и это связано с наличием ИТР на предприятии. Ну не может быть у нас на два работника три ИТР. Так это надо раньше планировать было. Александр? Так это планируется, это каждый год идет сокращение, плана будет и оно будет дальше продолжаться. Хорошо.